Здравствуйте, Андрей Широков, Клуб Эфир, Природоцелитель. Мы говорим о здоровье. Сейчас типичное обращение с проблемами в органах дыхания. И вот мы сейчас посмотрим причину. И еще очень интересно то, что вот в этом обращении по поводу своей мамы, здесь есть пример того, как воздействие нашей волновой терапии, которую мы записываем, человек почувствовал в первый же день. И я объясню, почему некоторым нужно несколько месяцев раскачиваться, чтобы почувствовать какие-то, ну, скажем так, побочные явления терапии, а у кого-то уже вот в течение дня. Итак, зачитываю письмо. Здравствуйте, Андрей Валерьевич. Оплатила такую-то сумму для консультации мамы. Это уже не первичное. Важно то, что маме уже за 60 лет. Сейчас жалобы на кашель, неустойчивую температуру и слабость. Почувствовала недомогание около 10 дней назад, когда поднялась температура до 37,4. Это субфебрильная, да, температура. Держалась около 2 дней. Однократно принимал парацетамол пациент. Температура вроде вот нормализовалась. И появился кашель. И вот здесь как раз пишут: дала маме пить ваши гомеопатические записи, антивирус, антимикоз, антибактерия, ну, видимо, там все подряд, да, что не совсем правильно. Записала все 3 на одну, как вы показывали, приклеила к бутылке с водой. За день их приема мама почувствовала дискомфорт, отказалась от них. Ну, здесь ошибка в том, что мы не определили, с чем мы сейчас работаем, с вирусом, с микозом, либо бактериальным заражением. Ударили сразу по всему спектру и устроили маму чистку. Но то, что мама почувствовала силу записи сразу же в первый же день, говорит о том, что полна моя коробушка. То есть все очень сильно уже просится наружу. И, скажем так, это, в этом возрасте это, скорее всего, означает это. Если вот в молодом возрасте и относительно среднему у меня, когда я раскачал себя, скажем так, несколько уже месяцев у меня было различной терапии, всяких процедур по очищению ежедневно, то я тоже стал очень резко реагировать на такие записи. То есть здесь идет зарядка воды. То есть маме стало нехорошо просто от как бы воды, которая несла информацию. Ну, мы называем это гомеопатией. И так дальше. Через пару дней пропало обоняние и снова повышение температуры. На следующее утро температура нормализовалась без лекарства. Значит, кашель, слабость, кажущие, понимаете, здесь вот, ну, явно же не похоже это на вирус. Туда-сюда идут качели, да, обратите внимание, обоняние частично то восстанавливается, то появляется, кашель сохраняется. Сегодня слово слабость, к вечеру поднялась температура, весь период принимает бромгексин, сироп корня солодки без ощутимого эффекта. Ну, сейчас мы посмотрим, что там, и... Значит, смотрите, мы с вами смотрим органы дыхания, и вот я настраиваюсь на маму, да, о пациенте, о котором идет речь, и я не вижу на данный момент там бактериального канала, именно вот, который светится как бактериальный. Вируса я не вижу. И за последние, ну вот пишут 10 дней, человеку плохо примерно, да, за последние 10 дней я не вижу, чтобы открывался вирусный канал по органам дыхания, бронхи, легкие. И что касается бактерий, тоже за последние 10 дней, ну вот опять же явного бактериального осложнения, вот за последние 10 дней я смотрю, да, я здесь не вижу. А вот если мы с вами посмотрим бластомикоз, то сразу здесь это есть. И что касается, сколько он, человеку явно нехорошо уже 10 дней. На самом деле ровно 10 дней назад уже было носительство бластомикоза, и 11 дней, и 12, 13, 14.
и 15, 16, 17 дней назад, и 18, но не 19, не 20, не 21, а 18 дней назад. То есть первую неделю, после где-то дней 8-10, идет вот такой относительно инкубационный период по вот этому бластомикозу. А дальше бластомикоз поражает, что у мамы он поразил? Лимфа правого легкого, лимфа левого легкого, лимфа правого левого бронха, лимфа горла, лимфа носоглотки, но не носа. И там не глаз, то есть от носоглотки до самого, скажем, но это по лимфе именно, как щупальце, да, такой грипп распространил свои. Что касается мощности, то на данный момент это 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ну, 8, где-то 7-8% это на поле структуры, насколько как бы выражено. Это достаточно много, может быть, это не какая-то критическая ситуация. Ну, это достаточно для того, чтобы, видите, организм периодически вот входил в такое состояние, которое здесь описано. Ну, вообще этот ролик я хотел посвятить тому, что вот воздействие без вещества, то, что мы называем гомеопатическим, именно и наша фоновая терапия, ту, которую вы можете сами приготовить по инструкциям, которые у нас выложены на канале, оно работает. И вот такие отзывы, я бы не сказал, что это такой приятный как бы отзыв, да, то есть, ну, человеку нехорошо стало, человек отказался от этой терапии, потому что она работает, она эффективна. Ну, надо просто ее правильно подбирать, и именно поэтому в свое время я обучился биолокации, для того, чтобы, вот, чтобы правильно подбирать терапию, хотя бы для начала для себя. Далее я стал переносить этот опыт уже для клиентов. И здесь при применении вот этой терапии биолокация очень помогает. Андрей Широков, клуб Эфри, природный целитель. До скорых встреч!